На данный момент мы видим дела безработных граждан, которые подавались электронно через портал госуслуг на сайте «Работа России». Ограничительные меры закончились, и в центрах занятости республики началась горячая пора. На столе руководителя Назранского отделения Магомеда Добриева располагаются личные дела тех, кто не совсем законно получал доплаты за детей к пособию по безработице. По закону они полагались только одному родителю, а фигуранты этих дел получали оба. Несмотря на это, наши жители, оба родителя подавали одновременно на одних и тех же детей заявления. Но наши безработные граждане, как только узнали, что они имели право только получать на одного из родителей надбавки, их приглашали сюда, в центр занятости, и на месте этим людям велась разъяснительная работа. Всего выявлено более 30 таких случаев только за первую неделю проверок. Около 300 тысяч уже вернули без участия суда. Хватило личного общения и разъяснения. А тех, кто добровольно средства не вернул, может ждать судебное разбирательство. Это нарушение попадает под статью о мошенничестве. На данном этапе, после того, как были сняты ограничительные меры, третий этап ограничительных мер, нами была проведена перерегистрация безработных граждан. То есть это сверка всех документов, которые они указали на портале «Работа России». Процесс по возврату незаконно получаемых безработными гражданами пособий по безработице будет идти и дальше. Доплаты к пособию в размере 3000 рублей на каждого несовершеннолетнего ребенка безработные получат до конца месяца. С 1 октября эта мера поддержки прекращается. Это была помощь государства в период ограничений из-за пандемии с апреля по сентябрь включительно. Очень большое количество граждан стало на учет в центр занятости. И после того, как одновременно обрабатывать такое количество заявлений, немножко было проблематично, но в основном ребята-инспектора, наши центры занятости, они справились. Большинство, многим, конечно, отказывали, да, когда непосредственно специалисты разговаривали с гражданами, многим отказывали. Отказать могли по нескольким причинам. Среди самых частых родитель получает другую социальную выплату, будь то по уходу за ребенком или же по инвалидности. А также обратившийся является студентом очной формы обучения или находится в местах лишения свободы. Этим гражданам выплата не полагается. А если вы в этих категориях себя не нашли, то смело обращайтесь в центр занятости по месту жительства. Чтобы встать на учет в центр занятости, не обязательно физически присутствовать там. Это можно сделать и дистанционно. Для этого мы заходим на сайт «Работа в России», нажимаем «Подать заявление» и встать на учет в качестве безработного. Далее в открывшемся окне заполняем все графы и отправляем резюме. Ответ придет в течение 11 дней, а если у вас нет под рукой компьютера, это можно сделать и с помощью мобильного. Вообще без визита в центр занятости не обойтись. После 11 дней, если вас признают безработным, пойти все-таки придется. Сотрудник центра сверит данные, указанные в онлайн-формате, с реальными. И если все совпадает, назначит пособие. А еще выдадут удостоверение безработного. Туда внесут паспортные данные вставшего на учет и обозначат дату, когда нужно отмечаться. Здесь пишется фамилия, имя, отчество, номер его личного дела, дата обращения и населенный пункт. Внутри вносилось для облегчения гражданина, чтобы он знал, когда ему подходить, потому что мы для себя в программном конкурсе ставим дату, когда он прошел перерегистрацию. Здесь мы гражданину вносим информацию, когда он должен подойти, чтобы он не забывал, потому что если человек не подходит в тот день, когда ему назначена перерегистрация, ему приостанавливают выплату пособия по безработице. Меры поддержки, когда минимальная выплата пособия по безработице составляла 4500 рублей, завершилась с начала сентября. Как были сняты ограничительные меры, размер выплаты снова стал 1500. Сотрудники центра занятости также доводят до жителей республики порядок зачисления пособия, а также объясняют, почему выплаты приходят по частям. Те, кто состоял на учете, всегда знали, что пособие по безработице выплачивалось 2 раза в месяц. Даже если его делят пополам и раздают, общая сумма, полагающаяся гражданина по истечению периода выплаты пособия, она вся будет до него. Вот полагается ему 4500 3 месяца. Даже если раздают пополам, он, допустим, в 3 месяцах эти 4500 по 4500 каждый месяц он получит. Всего на учете в Назрановском районном центре занятости стоят более 17 тысяч человек. Дополнительные выплаты на несовершеннолетних в период пандемии только по району получили 22 тысячи детей. А для поддержания доходов граждан, потерявших работу, максимальный размер пособия по безработице увеличен до размера прожиточного минимума. Сегодня он составляет 12 130 рублей. Муслим Ганиев, Магомед Шаухалов, Новости 24.